Сегодня мы будем строить летний домик, сарайчик, кладовка. Мы его изначально и планировали сразу делать, но вчерашнее происшествие со свиньями, которые второй раз уже нам всю палатку вот так изгадили, все там сожрали часть продуктов. Ну, короче, свиньи, они и есть свиньи. Вот, соответственно, сегодня будем строить первое наше строение временное. Это будет совмещенный домик. То есть у нас задачи какие? Первое, складывать оборудование, когда мы уезжаем, чтобы не таскать все это очень много домой. Второе, сделать мини-кухню, чтобы там хранились продукты, их не могли разорить звери. Ну и третье, когда мы начали рисовать, у нас поместилось там еще и матрасик. Поэтому у нас такой летний домик, а-ля летний домик, а-ля кухня, а-ля сарайчик. Вот. Задача сделать его была максимально просто, максимально дешево, потому что стройматериалы сейчас подорожали невероятно. Вот. Поскольку у нас нет понимания, какой у нас сарай должен быть постоянный, где он будет стоять и так далее, то есть вкладывать лишние деньги у нас, и строить что-то прям совсем основательное сейчас не было задачи такой. Соответственно, сделать просто и еще и сделать, чтобы можно было потом его быстро разобрать и переставить на другое место. Вот. Поэтому делаем легкий каркасник. Пока он будет не утепленный, поэтому он не будет сделан по всем правилам каркасного домостроения, там со всякими слоями, пленками. То есть он будет сделан именно, чтобы летом в нем можно было разместиться максимально просто. Возможно, потом мы его утеплим, но это будет потом. Вот, соответственно, сегодня будем строить вот такой домик вот здесь, в самом углу. Еще одна задача. У нас нету пока что здесь постоянного электричества и нету связи. И еще одна задача этого сарая — служить основой для солнечных батарей. Мы их уже с собой привезли, и это будет в следующем видео. Мы снимем, как мы их будем устанавливать. И поставить спутниковую тарелку, ловить связь. То есть мы с этим домиком хотим уже приобрести здесь некое подобие цивилизации. Вот, соответственно, смотрим, подписываемся на наш канал, если еще не подписались. И ставим лайки, если понравится. Итак, для домика нам понадобятся вот такие USB плиты, вот такие доски. Это 20 на 100 доска. И инструменты. Естественно, инструментов не так уж много. Дисковая пила, шуруповерт, уровень, угольник, разного рода струбцинки, карандашики, ножик и саморезы. И самое главное, вот эта книжечка. В этой книжечке все планы, все размеры и так далее. Когда вы будете строиться, всегда рекомендую, никогда не начинайте строиться, просто нарисовав пол, там чуть-чуть стены, а потом разберусь. Нет, нужно сразу просчитать все до кровли, до входной двери. Это касается и временных строений, и постоянных. Самая главная ошибка всех строителей, всех частных строителей, кто сам начинает своими руками делать, недодуманность до конца. И потом получается, что-то сделали быстро, а потом получается доделки, переделки. Это глобальная проблема. Вот, в нашей ситуации я отрисовывал наш сарайчик в 3D модели, в SketchUp, потом покажу, как это делается. Вот. Но поскольку сейчас на рынке строительных материалов какой-то просто творится кошмар, одни материалы жутко дорожают, другие дешевеют. Да, такое тоже бывает, и вот USB-шка подешевела. Мы рисовали в других материалах. Я пришел в магазин, у меня уже отрисовано все было в размер, миллиметр, весь сарайчик посчитанный. Мне говорят, вот этого нету, фанеры вот такой нету. Зато появилась USB-шка, она стоила 2 недели назад 2300 за одну штуку, это кошмар. А сегодня привезли USB-шку по 1300, на 1000 рублей дешевле. Соответственно, я прямо в магазине пересчитывал размеры примерно и менял концепцию стройматериалов. Вот. В итоге мы строим. И плюс еще нашел доску хорошую, 20 на 100. Это доска уже вторичного использования, то есть она была в какой-то... Потом ее разобрали и продали примерно в 2 раза дешевле. То есть так лес сейчас стоит 22 тысячи куб, а эту доску я купил за что-то в районе 15 тысяч рублей куб. Вот, соответственно, пересчитывал все на коленке и в магазине, и уже сюда привез. И здесь сейчас в тетрадочке рисовал планчик, как нам это сделать. Вот, самое главное, еще раз, когда начинаете строить, неважно, в чем вы рисуете, в 3D, в 2D, на коленке, на бумажке, но досчитать до конца. Вот, сегодня я потратил 2,5 часа времени рабочего, чтобы нарисовать эту схемку, чтобы сделать, сразу делать по схемке. Итак, блокнотик с планом. Самое главное, что нужно в стройке. Запомните всегда, это очень важно. Итак, погнали. Строить домик. Наш домик будет размером 2,44 на 366. Почему такой размер? Примерно нам нужен был домик 2,5 на 3,5. Но стандартные размеры USB плит, ну и других, фанеры хорошей, 122 на 244. Это стандартные размеры, поэтому кратно этим размерам удобно делать, чтобы не обпиливать лишние стройматериалы, чтобы не было лишних отходов.
Это очень важно. Тоже, опять же, если у вас есть план, вы посчитали точно, у вас не будет отходов, вам точно хватит материала. Итак, начинаем выпиливать доски. Первое, что нужно сделать, это отторцевать доски. Как их отторцевать быстро? Значит, мы складываем их все вместе. Можно сделать это торцовкой, но торцовкой каждую доску нужно торцевать. А так мы можем сделать это таким образом. Складываем все вместе доски. Берем карандаш и треугольник, сложили доски, выбрали ровную поверхность и проводим линию по треугольнику. Так, у нас ровная линия, под прямым углом, все дошки максимально плотно между собой стоят. Берем обычную дисковую пилу, проверяем, достает. 10 досок у нас отторцовано одним движением руки. А почему это нужно делать? Даже если кажется, что она ровная, все равно чаще всего она чуть кривая, и потом, когда вы будете собирать конструкцию, это все будет вылазить. Для пола нам нужно посмотреть. Так, у нас 10 досок по 240 сантиметров. Этот край у нас уже ровный. Соответственно, идем с рулеткой на тот край. В ту сторону мы торцанули. Я ее закрепил струбцинкой. Сейчас отрезаем здесь. Нам нужно отрезать 10 досок длиной 240 сантиметров. Подкладываем дощечку. Отмечаем с двух сторон. Проводим линию. Важно, чтобы доски лежали рядышком близко друг к другу. Лучше это делать угольником. Вуаля! 10 одинаковых досок готово. Обрезка обязательно замеряем 40 сантиметров. И в голове себе отмечаем, что у нас есть такие кусочки, которые куда-то пойдут, и они нам очень скоро пригодятся. Так, поперечные лаги мы отрезали. Теперь нам нужно сделать две длинных лаги 366 сантиметров. У меня доски короче, примерно 280 сантиметров. Поэтому мы их будем удлинять. Точно так же нам нужно их торцануть, отмерить и скрепить маленьким ляпушком. Лаги пола желательно брать поровнее. К сожалению, качество леса у нас страшно дерьмовое. Хорошего леса нет. Торцуем 4 палки. Две палки пока откладываем. В тот конец я закрепил две палки с рубциной, чтобы они не разъезжались. Еще две мне нужно по 96. Получается 270 плюс 96 будет 366. И на пока остатки они пойдут на стену. Наши обрезочки. Ставим ее примерно. Они у нас 40 сантиметровые, соответственно, где-то 20 сантиметров на каждую палку должно заходить. Это примерно. Получается палка 366 сантиметров. Также здесь ставим. Выравниваем по верхнему краю. Я их пока временно закрепил, чтобы они были ровными. А теперь мы наносим разметку. Лучше разметку нанести на все палки сразу. Разметку того, где у нас будут крепиться параллельные деревяшки. Размеры стандартные, если вы делаете из стандартных материалов. 61, 122 и так далее. То есть кратно размером USB плит. Я их записал на всякий случай. Так, что, начинаем скреплять.
Выравниваем доски по верхнему краю. Могут чуть-чуть не бить. Вообще при строительстве из наших стройматериалов нужно обладать некой такой спокойной философией, что все идеально не получится, нужно делать сразу хорошо, но стройматериалы не идеальные. Ну вот просто физически нормального леса такого достать, как положено по стандартам каркаса строительства, его физически достать нельзя у нас. А если достанешь, то ну, эта стройка будет золотой. Каркас у нас есть. Ну, почему? Если собираю круг, потому что тогда легче потом эти палки устанавливать в место. Важно, чтобы вот этот краешек был ровный. Доски могут чуть-чуть играть, это нормально. Доска всегда немножечко миллиметр-полтора играет. Вот, мы выравниваем пол, поэтому вот этот стык у нас ровный. Снизу он может немножечко быть кривым. Размеры 366 на 244. Вы надо сейчас думать, блин, что чувак делает? У него там с геометрией какая-то проблема будет, с уровнем какая-то проблема будет. Сейчас я покажу все, как все это выровнять. Очень важно сейчас на этом этапе было выставить линейные размеры. Да, эта штука сейчас будет кривая, скорее всего ромбовидная. Не надо ее пытаться вот в этом этапе выравнивать. Она выровняется у нас по USB листам. Потому что сколько бы сейчас не двигали, это все ненужная история. Так, пойдем USB-шку. Она ровно такого размера, как мы с вами сделали. Опять же, сразу не пытайтесь выровнять все. Нужно выровнять один край. То есть вот у нас угол. Фиксируем угол. Неважно, как лежат наши доски. Надо зафиксировать угол. Это очень простая методика, но многие ее не знают. Угол зафиксировали. Теперь выравниваем этот угол. Выровняли. Пока каркас мы не трогаем. Выровняли угол. Здесь чуть середину тоже подровняли. Сейчас у нас этот край ровно доски с USB-шкой. Вот теперь на этом этапе, когда мы зафиксировали, важно, зафиксировали одну грань, идем, ловим вот тот угол. У нас здесь почти ровно, чуть-чуть мы его выравниваем. Вот сейчас 2 сантиметра зазор. Если зазор, мы прямо его подбиваем и фиксируем. Все, смотрите, что произошло. Мы выровняли один угол. Дальше нижняя конструкция, она играет, она такая подвижная. Но USB-шка, как задняя стенка у шкафа, она идеальную форму квадратную имеет. Мы по одной стенке выровняли, поставили, выровняли угол, здесь выровняли. Все, и вся конструкция у нас потянулась в сторону ровной геометрии, правильной квадратной ровной геометрии. Уже здесь все квадратно. Дальше мы на каждом листе проверяем, но она уже будет примерно ровная, и нам не нужно выставлять диагонали, потому что диагонали у USB-шки уже точно правильные. Вот здесь я забыл ставить поперечину, сейчас мы ее открутим, ставим поперечину. Мы нарезали поперечин. В середине у нас идет дополнительная лага и больше поперечин, потому что в середине мы будем ходить. Здесь у нас это будет место, куда мы будем ставить инструменты, будут полки, будет столешница. Поэтому большого смысла там укреплять нету. Пол у нас максимально тонкий, для дома такая история не подойдет. Это история для сарая. Прикрепляем. На каком уровне прикрепить? Принципиально требования нет. Мы делим на 3, 244 разделить на 3 будет примерно 81, да, ну, как бы, где-то в этом районе. То есть, чтобы примерно они у нас были, шли с равной частотой. Вот, и мы чуть разбежку сделаем, чтобы было удобнее крепить. Так, отмеряем. 81, 162. Вот так. И с той стороны у нас будет
а также 82. Прикрепили, теперь крепим здесь. Здесь у нас по 3 штуки, значит 4 промежутка. 4 промежутка, 244 разделить на 4 будет 61. Значит, у нас шаг 61. Отмечаем 1, 122, 181. Это самые стандартные размеры. 61, 122, 183. Мы уже делали такую разметку, когда делали вот те лаги. Мы сделали поперечины, заново выравниваем избишку. Начинаем с угла, выравниваем угол, закрепили. Вот здесь чуть коряво, выравниваем, готово. Идем выравнивать тот угол. Вот сейчас у нас она смещена сюда, то есть у нас не квадрат, а ромб. Этот ромб вставляется элементарно. Включали. Вот. Готово. Смотрим здесь. Все ровненько. Значит, крепим. Здесь тоже чуть постучали. Все, таким образом не надо выравнивать каркас, пока вы не поставили избишку. Стелим у избишку, а у избишки выравниваем. Дальше остальное у нас уже, если мы сделали правильно линейные размеры на предыдущем этапе, то остальное здесь должно уже у нас бить. Желательно потом протянуть его еще чуть-чуть, но пока что, поскольку иногда можно найти в процессе сборки какие-то косяки, я креплю небольшим количеством саморезов. Все сошлось. Стелим лист номер 2. Следующий лист кладем в стык. Самое главное выровнять его с первым листом. Так, все ровненько. Креплю один угол. Все ровно. Крепим второй угол. Здесь у нас чуть-чуть краешек выступает. Берем просто раз, оттягиваем сюда. Средний лист я закреплю только 4 саморезами. Нет, 6, чтобы он не играл. Потому что мне нужно будет под ним ставить еще опору. Нам его придется, когда мы будем выравнивать, нам его придется снимать. Поэтому крепим его чуть-чуть. Пойдет. Красота пойдет. Можешь встать. Каркас пола готов. Следующий этап. То есть сейчас уже геометрически у нас идеально правильная фигура. Следующая задача нам его выровнять в уровень. Сейчас мы арбузика съедим. Однако. Пока у нас обеденный перерыв, каркас наш готов. Надо, вы помните, наше главное правило: работать надо в удовольствие. Что мы сейчас сделаем? Ты купался? Цунами. Итак, обеденная жара чуть спала. Мы поели арбузы, купались в бассейне. Надо дальше работать. Пол у нас уже, каркас готов. Вот, осталось сейчас мы его выровняли геометрически. А теперь нам нужно его выставить по уровню, выставить по месту, по уровню, закрепить. И дальше начинать уже делать стены. Поехали.
камера, мотор. Это наш фундамент. Основной наш фундамент — это камни пока что. На камнях будет стоять наш деревянный каркас. На камни мы кладем гидроизоляцию. Это обычный кровельный материал, который мы будем стелить на крышу. По кусочку мы положим между доской и камнем, чтобы доска в себя не тянула влагу. Сейчас мы выставляем верхний угол, потом относительно верхнего угла будем выравнивать всю остальную конструкцию. Берем уровень. Как всегда, выравнивать нужно постепенно. Выставили один угол. Теперь нужно выровнять второй угол. Главное, сейчас это горизонтально. Уровень показывает правильно, ровно. Пока что подкладываем временно. Выставим 4 угла, потом будем уже делать постоянные стойки. Ну что, закончили мы нашу платформу. Телефон отключился чуть раньше, слишком жарко, перегрелся и выключилось. Поэтому не засняли. Ну, в принципе, основной процесс я показал. То есть мы закрепили все ноги, все доски. Вот. И теперь у нас ровная платформа. У нас первая задержка, я так хорошо начал. Но я обещал показывать все косяки, какие у нас будут. И первый косяк моей в работе, я поторопился. Сейчас покажу. Пильнул провод от дисковой пилы, самой же пилой и пилу. Думаю, что-то не работает. Ну вот надо быть аккуратней. Такая история. Вот так у нас выглядит платформа. Ножки укреплены. И стоит она сама на палочках. То есть не висит на саморезах, а стоит прямо на палочках. Все, уровень проверили, все ок. Вот это у нас это верхний угол. Он получается полностью на камне. И потом дальше вот такие у нас опоры получились. И начинаем. Сегодня что-то успеем еще начать стены делать. Соответственно, дальше собираем стены. Сборка стен точно такая же, как и пола, только проще, потому что уже не надо ничего выставлять. Напиливаем лаги, верхние и нижние.
собираем обрешетку и крепим USB-шки. Единственная разница, мы небольшой выпуск USB-шки сделаем для того, чтобы прикрепить стену к полу. Потом покажем. Сегодня второй день стройки сарая. Пока Аленка там с родителями наводят порядок, в лесу вычищают, выпиливают, я все-таки пытаюсь создать нам какое-то первое помещение, в котором мы сможем прятать вещи от свинюк, медведей и прочих друзей. Вот, соответственно, вчера за день я успел сделать платформу. Вот, собрал платформу пола и выровнял ее в уровень, сделал нормальные ножки, подставки, все, чтобы она стояла у нас плотно и никуда не ушла. Вот. Довольно-таки кропотливая работа и очень много времени ушло на выставление. Я, честно говоря, рассчитывал, что у меня займет это час-полтора. На самом деле заняло это у меня где-то часа 3,5 выравнивания пола, подпиливания деревяшек, чтобы все было четко ровно. Но это очень важно в строительстве каркасных домов, чтобы именно нижняя платформа была идеальная. Тогда все дальше будет сходиться хорошо. Вот. И вчера я начал делать каркас стены одной. Сегодня продолжим. Ну и сегодня я бы хотел закончить сарай. Вот. Так что посмотрим. У нас на старте сегодня есть платформа пола. Сегодня я хочу закончить полностью сарай. А ИБГЭКа главное не бояться. Подписывайтесь и смотрите, получится у нас или нет. Сегодня я снимал меньше, потому что у нас техника не рассчитана была на такую автономку. Мы первый раз в такой автономке снимаем. Да, вообще первый раз снимаем так мощно. Вот, поэтому снимали чуть меньше, чтобы сэкономить место на камере. Соответственно, пока что мы в состоянии, у нас есть пол и есть собранные стенки. Вот. Вот там у нас собранные стенки. И здесь собранная стенка. Сейчас самый прикольный этап в каркасостроительстве, когда ты начинаешь собирать стены. Это офигенное ощущение. Сейчас мы их покажем на видео. Ну что, как-то так? Его надо еще закрепить. Опа. Ровно. Идеально. Не надо выравнивать, стоять и выравнивать стены. Надо собрать ровную платформу, потом 4 ровных стены. Если вы сопоставили 4 ровных стены, они на ровной платформе, они в любом случае станут ровным углом. Вот я сейчас начистую поднес. Все ровно. Ну что, вы уже в домике? Да. Значит, здесь у нас будет вход в хозяйственную часть. Здесь еще, еще одна стенка. Стенку забыли одну. Внести. Сейчас через верх будем грузить. Промежуточную стенку забыли. Давай, выходи. Главное в строительстве это что? Сначала создать проблему, а потом героически ее решить. Правильно? Да, правильно. Так, наверх. Мы не успели доделать двери, закрыли их пока просто USB-шками. Уже самая главная функция вагончика он выполняет. То есть мы смогли закрыть там вещи, свиньи не раздерут и не уничтожат их. Вот. В следующий раз приедем, сделаем двери, окошко открывающееся и наводим красоту. Ну что, друзья, заканчивается наш первый выезд в АИБГу. Мы, в принципе, успели сделать то, что хотелось. Вчера до половины 10 мы доделывали вагончик.
Сделали мы его за 2 дня, но крышу уже стелили до половины 10 ночи, поэтому не успели снять, потому что торопились доделать, и у нас закончилась память во всех гаджетах. Зато красоту мы все-таки сделали. Да, Алена даже вот нарисовала вот такое добро пожаловать всем. Подкрасила наш вагончик. Он уже не просто вагончик, он уже Домик. арт-объект в Аибге. Да? Да, Ну что, Аибгаэка? Главное не бояться. главное не бояться. Погнали. Подписывайтесь и ждите следующие выпуски.